Сегодня стало известно об уходе из жизни знаменитого телеведущего, ученого, публициста и музыковеда Святослава Белзы. Он умер на 73-м году жизни в одной из клиник Мюнхена после продолжительной болезни. Казань занимала в творческой жизни Белзы одно из ведущих мест. Он неоднократно принимал участие в знаковых событиях культурной жизни города и республики. Открывал памятник Федору Шаляпину, открывал и закрывал Шаляпинские и Нуриевские фестивали, презентовал фестиваль «Белая сирень» и антологию композиторов Татарстана «Слово» Дмитрия Пивоварова. Впервые Святослав Белза побывал в Казани на Нуриевском фестивале 23 мая 1994 года. С тех пор творческие контакты и пристальные вглядывания в интересные моменты музыкально-театральной жизни нашего города не оставались незамеченными. В последнем письме он пишет, что он чрезвычайно занят, но учитывая наши давние дружеские отношения, его давние дружеские отношения с нашим театром, он выкроет время и приедет на открытие нашего фестиваля. Я думал, XXL или XL, вот такая вот называется. Называется «Знай наших». Да, хорошая. Слово, произнесенное этим человеком, всегда являлось авторитетом в мире культуры, а крупных деятелей современного искусства Святослав Белза знал лично, дружил с английским классиком Грэмом Грином и даже писал предисловие к его 6-томному собранию сочинений, например, не говоря уже об оперных и балетных примах, звездах театра, кино и телевидения. Элегантные выходы на фестивале «Белая сирень» вместе с Государственным симфоническим оркестром республики под руководством Александра Сладковского и Денисом Мацуевым запомнится надолго. Однако последний реверанс Казани был сделан на Шаляпинском фестивале этого года. А как говорил еще Гёте, чтобы понять поэта, это можно отнести, в общем, к любому творцу, нужно побывать на его малой родине. И, конечно, чтобы и понять Шаляпина, его истоки, важно побывать в Казани, тем более, что Казань так на глазах хорошеет. Дмитрий Пивоваров, Альфред Камилевский, телеканал «Эфир».